Зачем же Там. мы постоянно обещаем, что можем повторить? Не можем мы повторить, хочется, но колется. Я осознаю, что Путин гораздо лучше меня и глубже меня и тоньше меня. Результат, Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила. Программа секретная, мы потом видели, как они всплывали, как эстонцы взрывали мосты. Вместе с проектом мне сказали 300 тысяч. Совсем с котлом, со всеми трубами. Тиграм мясо додавали. Друзі, мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми розкажемо вам, чому росіяни не те що ще нічого не починали, а чому, як вони кажуть, почати нічого і не можуть. Складно, незрозуміло, але я все звісно ж вам поясню. А ви тим часом на старці не забувайте нам лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Російська пропаганда стверджує, що вони не можуть вдарити, точніше, не так вони усвідомлюють, що вони не можуть нанести сокрушительний удар ані по Україні, ані по Європейському Союзові. При тому, що вони безкінечно носяться і стверджують про те, що обов'язково і Ядрика, і ярешнік, і і іскандери, і Пасійдони в них є все, але удару так і не відбувається, і це не через слабкість чи неефективність цих ракет? Ні, ні, ви не подумайте, це все через те, що це складна політична історія. Ну і взагалі, як відомо, Путіну відніше він найрозумніший в Росії, найпрофесійніший і точно знає, як досягати свого. Але чи можливо так сталося, що невеличких хробачок сумнівів? начинает зародиться в сознании россиян. Неужели кто-то из них и правда начинает чувствовать, что они просто слабки? Максим Ефимов, вот какой вопрос у меня назрел. Вот по реальному факту мы не можем ударить ни по Украине, ни по Европе нормальной такой серьезной бомбой. Политика, там, дипломатия, в общем, не можем. Зачем же мы постоянно обещаем, что можем повторить? Не можем мы повторить. Хочется, но колется. Просто, как подумаешь, а сколько жизни наших парней спасла бы одна серьезная бомба, прилетевшая куда надо. Что вы думаете по этому поводу? Какие оправдания нашему руководству найдете? Спрашивает Максим Ефимов. Ну, не уверен, что нашему руководству нужны оправдания какие-то, оправдания. А кто обвинитель-то? мы с вами в телеграм-каналах. Я повторяю, здесь такая сложная история, но я попытаюсь, надеюсь, что постараюсь, у меня получится быть убедительным в том смысле, что, ну, как бы есть известная формула, на начальство виднее. И это как бы вроде с тебя снимает всякую ответственность и необходимость и думать, и, так сказать, там, метаться, я не знаю, и сомневаться и так далее. Что на самом деле является свойством человека, вот. Именно сомневаться, размышлять, думать и так далее. Вот. Но есть другое слово. Вот не начальство виднее. Вот есть слово доверие и вера. Вот я, например, это как бы осознанно, это не просто какое-то мистическое ощущение, что вот я, я Путину верю, потому что он Путин. Нет, это, повторяю, это вполне рациональное и осознанное ощущение и, и понимание. Я Путину доверяю. Я осознаю, что Путин гораздо лучше меня и глубже меня и тоньше меня понимает нюансы, так сказать, там международной политики и, по и прочее. Я ему доверяю, я собственно проголосовал за него на выборах, потому что я ему верю вот в этом в этой сфере больше, чем себе. Кроме того, я там читал, меня тоже закрывали в квартире <laughs> на ключ и вынужден был что-то там, что там читать. И, например, вот я помню, как ну, все великие, на самом деле, полководцы в той или иной форме теми или иными словами, но всегда говорили одно и то же. Что на самом деле главная доблесть полководца и вообще битвы выигрываются не насколько, а терпением. Я понимаю, это же, это же не просто, а, ну подумаешь, потерпел, пошел, там кофе попил, посидел, о, а битва победилась, выигралась как-то. Это не об этом, это о том, что э, иногда приходится терпеть и не делать то, что казалось бы самым естественным, самым простым, самым популярным, самым эффектным и вроде как самым эффективным. Вот иногда приходится от этого отказываться, сжав зубы, не, не, не позволять себе это сделать то, чего ужасно хочется. Ну, ради какого-то, ради того, чтобы выиграть не, не поединок и не, не битву, а всю войну. Повторяю. Я не знаю, как на самом деле, но мне кажется, что, вот, что, что, что Путин, имея в виду именно этот принцип и ему руководство, если, так сказать, делает нечто, что в стратегическом смысле будет, будет очень правильным. Хотя вот сейчас, конечно, ужасно обидно и ужасно, как-то, не знаю, прямо бесит, что, что мы почему-то ничего не... Ну, как бы, мы, конечно, делаем. И, кстати, обратите внимание, там, в Киев сегодня ночью прилетело как следует, причем в самый центр. Попадула, и Это да. не случайно. И это был... И это был, вообще-то, так сказать, и намек и привет всем этим Макроном и, и, и Стармером. Вот, ну, вот я вот так к этому отношусь. Вот так, ну, то есть я понятно, что я не все сказал, я там, у меня есть какие-то свои там соображения, представления, но я не буду, чтобы не утомлять вас, ими делиться. Если общий, общий принцип и общая формула, то она для меня звучит именно так. Та й до речі, для того щоб Росію боялися, і не обов'язково, як виявляється, наносити удари. Хоча по Україні б'ють понад три роки, б'ють всім, що мають крім ядерки. А Україна все ще не боїться чи вже не боїться, не ясно. З іншого боку, деякі депутати Держдуми пояснюють, що якраз і озброєння не треба використовувати, можна просто застосувати. Його для того, щоб показати, продемонструвати, і від цього вже всім буде страшно. А інколи навіть не саме озброєння чи ракету, а просто макет. Ще раз я підкреслюю: це слова депутата Держдуми, тобто його потенційно хтось навіть обирав і за нього голосував. Всі по світу сміються із акції, які проводили росіяни із Сарматмобілем. Ну це коли такий старий корч, на який наліпили з папіємаше ракету Сармат. І катаюся по російським регіонам, погрожуючи Вашингтону. Так от депутат стверджує, що Вашингтон почув, побачив, зрозумів, і зрештою Америка здалася, підкорившись Російській Федерації. А ви все носитеся із тим, що хворі, хро, хворі, хворі, дурні, та ні, макет спрацював. Ті, хто веде борю в пікетах, роздачі газет, сармат мобілі, от примір сарматмобілі і машина Вашингтон. Трехлетняя борьба, результат, Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила. Почему? Потому что три года боролись. То есть прямой результат. Относительно количества затрат сил и возможностей, ну, несравнимое со СССР, ну, просто даже рядом, даже вот в миллиметрах, понимаете, да? Но результат, потому что это прямое воздействие на результат под названием победа. Ну і тепер стало ясно, чому росіяни так сподіваються на те, що за республіканською чи трампійською адміністрацією стосунки з Америкою зможуть налагодитись. Вони впевнені, що демократи просто втратили страх перед застосуванням ядерного, озбро... ядерного озброєння. Хоча, наскільки я пам'ятаю, нас підтримали і демократи, і республіканці, і там і там були ті, хто бояться Росії і хто її не бояться. Тож, певно, тепер росіяни сподіваються, що і компанію Трампа зможуть залякати. Але далеко не всі втратили цей страх. Не всі розуміють, що Росія, як вони кажуть, ніколи не програє. Господи, та спитайте в чата Діпіті зручно, швидко і він вам розкаже як багато разів насправді Росія програвала війни. Але зараз не про це. Зараз про те, що НАТО реально готується до бойових дій із Російською Федерацією. Секретні програми Європейського Союзу стали відомі Кремлю. Тож нарешті Росія остаточно знає, что НАТО от-от нападе и треба готуватися до відбиття цієї атаки. Простые европейские граждане, наблюдая за тем, что происходит с их руководством, вот эта такая фашистская милитаризация, вот эти лозунги, они задаются вопросом, вообще что происходит? Ну, здесь один только ответ. Политическое руководство, которое было поставлено демократами, просто потеряло страх. В прямом смысле слова, потеряли страх Перед применением ядерного оружия, перед противостоянием с «восточным соседом», как они его называют, с тем, что, с тем, что русские никогда не проигрывают. Причем надо понимать, что это понятно, что это не началось не сегодня, сейчас просто активная фаза. Я напомню, что еще летом 23-го года в Вильнюсе на саммите НАТО все смотрели, будут ли брать туда Украину, а тогда принимались ключевые решения по тому, как каждая страна НАТО берет на себя обязательства изменения с деньгами, с национальным законодательством, реальной подготовки к боевым действиям в физическом плане с Россией. Программа секретная, мы потом видели, как они всплывали, как эстонцы взрывали мосты, не потому что на учениях эти мосты им мешали, потому что их нужно переделать, они не выдержат тяжелые танки. Мы видели, как европейцы меняли логистические маршруты, строили железные дороги, более того, сейчас планируется за европейские деньги строить от Прибалтики туда до Румынии железную дорогу вдоль так называемой границы с Россией, ракадная железная дорога для быстрой переброски войск. Мы вот. ею воспользуемся. Хорошая будет железная дорога, надо подождать. Тогда же принималось решение о том, что войска быстрого реагирования НАТО должны с 30-тысячной группировку увидеться до 300, не имеющие национального подчинения. То есть финансируются за счет денег страны. И вот сейчас а, активно Европа рассуждает, что немцы уже начинают первые свои группы высаживать на... 45-ю бригаду танковую, не путать с нашей доблестной 45-й бригадой, гастомельскими богатырями. это первые как раз ласточки, которые не будут подчиняться значит, своим национальным командованиям. Но то, что происходит сейчас, то, что представила Кая Кала со своим министром или еврокомиссаром по обороне, который впервые появился, у нас, оказывается, Евросоюз теперь стал оборонным блоком с этого времени, они представили белую книгу, то есть та программа до 30-го года, как должна меняться Европа, они усилили. Те элементы, которые были в НАТО. Причем, что самое интересное, Европа ведь представляет лоскутное государство. Там есть натовские страны, есть страны, которые в НАТО не входят, но входят в Евросоюз, есть те, которые входят и туда, и сюда, или есть те, которые входят в Евросоюз. В НАТО не, не, не принадлежат, но применяются. И вот сейчас идет наложение этих систем. Вот тогда НАТО принимала для себя обязательства, а сейчас вся Европа, более того, эта Европа навязывать начинает сверху вниз. Понятно, повышение оборонного бюджета, причем, кстати, любопытно. Стармер сегодня выпустил, сказал, мы будем uh, создавать фонд для коалиции желающих uh, практически до триллиона евро, где можно будет дешевые кредиты брать на вооружение, на, на все остальное. Нарешті воєнний злочинец Путин зустрівся и с однодумцами. И с ему, справді и цікаво, і вони навіть трошки схожі. Річ в тім, що Путин... Був присутній на зустрічі із циркачами ну от в буквальному сенсі представниками російських цирків, які задають йому питання, не в а в глаз, кажуть, що 50% випускників циркового училища їдуть працювати за кордон, обслуговуючи різні крейсери, судна, які так по багатому плавають по різним морям. Мовляв, ми готуємо класних кадрів, а вони потім хоп, і так втікають за кращим життям. Мовляв, треба знову повернути рабство. Ой, пробачте, не рабство це вони мали на увазі трудові контракти. Хоча, чого ж не рабство, якщо твоя власна держава не впускає тебе за кордон таким чином, фізичним не зарплатами, не умовами, не перспективами, а саме? Рабськими контрактами пропонують росіян лишати на батьківщині. Путін, звісно, як і завжди киває гривою, каже, що все зробить. Головне, що правда, не знаю, це жарт. чи що, щоб тигра м'яса давали вчасно. До речі, про м'ясо його можна просто з фронту, наприклад, російське забирати. Московський державний цирк на проспекті Вернацька вам большое. Владимир Владимирович, спасибо большое за предоставленную возможность. Позвольте мне, как человеку, посвятившему себя работе в цирковом искусстве, обратить ваше внимание на несколько важных вопросов, касающихся нашего вида деятельности. Знаете, практически сразу после окончания обучения в государственном цирковом училище 50% выпускников уезжает работать на иностранные круизные лайнеры и всякие там варьете-шоу. Все это происходит из-за отсутствия возможности заключения контрактов еще на этапе обучения будущих профессиональных артистов. И фактически мы бесплатно, а точнее за бюджетные средства готовим кадры для всего мира, лишая наших собственных зрителей качественных шоу. Для решения этой проблемы я предлагаю разработать и внедрить системы трудовых контрактов с артистами по аналогии со спортом. Это заключение трудовых контрактов еще на этапе поступления и обучения будущих профессиональных артистов. Ведь буквально с первого курса и на достаточно приличный срок. Проработка на законодательном уровне вопросов, связанных с особенностями регулирования труда церковых артистов. Надеемся на такое поручение. Точно такие же проблемы испытывает наше оперное и балетное искусство. В разговоре со мной это подтвердил, подтвердил народный артист России, ректор Академии русского балета имени Вагановой Николай Максимович Цискаридзе. Знаете, это вопрос не всегда вокруг оплаты труда. Дело в том, что многие ну, недобросовестные люди просто пользуются этой возможностью для того, чтобы обучаться за государственный счет, а в дальнейшем, ну, кого-то тянет романтика, кто-то изначально строит планы... По, по переезду и этим очень хорошо научились э, пользоваться крупные культурные иностранные площадки и компании э, которые знаете не сотрудничают с нами э, напрямую нужно просто создавать э, условия для людей условия, хорошие условия чтобы у них не было желания никуда уезжать э, это наша задача э, задача государства которое здесь явно где-то в чем-то не дорабатывается. Задача руководителей различных учреждений, культуры в данном случае, вот, чтобы у нас везде все было достойно на самом на хорошем высоком уровне, и чтобы тиграм мясо додавали, чтобы все было у нас здесь на, на, в рамках заявленных нами стандартов и правил. І ви ж пам'ятаєте, що за природніми багатствами Росія одна із справді найзаможніших країн. Ну не даремно ж вони посадили півсвіту на свою газову голку і Європу у тому числі. А як тільки розсварилися із Європою після початку повномасштабної війни, то Росія погрожувала всім, що всі замерзнуть Молдова, Україна європейські країни без російського газу. А насправді. Всі вижили, всі впорались, страждають тільки росіяни в сенсі. буквальному. газ для росіян, який мав би бути ледь не безкоштовно, майже недосяжне благо. Росіянам не подобається, що газ у будинок провести надзвичайно дорого. Труба від будинку знаходиться зовсім недалеко, на відстані трьох метрів. А щоб підключити, треба 300 тисяч рублів. Газ, який мав би бути народним достоянням. Достаете в три дорого, Зато да не переживайте. Китайцам зизнышку. Вот газ. Вот дом. Три метра дома, Три метра. Раз, два, три. Народное достояние. Только какого народа это достояние? Вместе с проектом мне сказали 300 тысяч со всем с котлом, со всеми трубами. 300 тысяч трех метрах от дома. Ну, сделайте вы газ, но ну, проведите вы его всем, у кого его нет, у кого вот так вот во дворах торчат трубы. У вас будут тысячи потребителей. Это сколько прибыли? Нет, они просто повышают тарифы на газ. Ну, не... И на этом, друзья, мы на А ви не забувайте під завершення нашого випуску. Обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Бо ми сподіваємося цього року перетнути межу в мільйон підписників. Підтримуйте незалежну журналістику для розвитку youtube каналу Курбанова Лайв для підтримки нашої команди. Я вам пропоную стати спонсором. Всю інформацію ви знайдете на головній сторінці нашого youtube каналу. Або скористайтеся всіма реквізитами, які описані під нашим сьогоднішнім відео. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.